В имя Отца и Сына и Святого Духа. Сегодня, дорогие братья и сестры, праздник, в честь святых первоверховных апостолов Петра и Павла. Это два апостола, которые сопристойны всем прочим апостолам, но которые своими трудами всю Вселенную посвятили светом веры Христов. Святый апостол Петр был призван спасителем к апостольскому служению на самом начале общественного служения Спасителя. Спаситель проходил по берегу моря и увидел Андрея, который уже был апостолом, и брат его Симона и сказал их, чтобы они последовали за ним. И они пошли, оставив все. И семью, и э, свое ремесло, и друзей. Они стали последователями Христа, стали его верными учениками. Апостол Павел тоже был призван Спасителем, но совершенно в совершенно винных условиях. Апостол Павел был сначала гонителем веры вере во Христа. Он преследовал тех, кто исповедовал Христа как Сына Божия, предавал их на муки, предавал на судилища. И когда он шел с этой же целью в Дамаск из Иерусалима, то Спаситель явился ему на пути и сказал ему, трудно тебе идти против рожна. И апостол Павел спросил, кто ты, Господи? А Господь сказал, я Иисус, которого ты гонишь. И апостол сразу уразумел. что он совершал не те поступки, которые ему нужно делать. Он уверовал в Христа и спросил, что мне дальше делать. И Спаситель его послал, он пошел в пустыню, потом сначала крестился, исцелился, потом пошел в пустыню. Разные судьбы, разные призвания, а одно служение – Апостоли пошли проповедовать Христа. Они проповедовали Христа распятного и Воскреслого. Они разъясняли людям тайну Христа, на которую Господь, Господь зашел и на котором Господь разодрал в описании наших соглашений. Они научали людей пути, который ведет человека к Богу и к спасению. Потому что они возвещали э, того Бога, того Творца и Создателя, который хочет всем человеком спастись и в разум истины прийти. Апостол Петр был простым, он не имел светского образования. но он имел мудрость, духовную мудрость, которой он постиг Христа. Он первый исповедовал Спасителя. И когда Спаситель спросил, за кого вы меня почитаете, то апостол Петр сказал, ты Христос, Сын Бога Живого. Апостол Павел был ученым, он постиг все науки того времени, но пока он не познал премудрости Божией, эта ученость ему не принесла никакой пользы. Он был гонителем креста. А когда он познал премудрость Божию, познал Спасителя, тогда он стал не, не, не только ученым, но и мудрым. Потому что ученость и мудрость – это разные понятия. Человек может быть Ученым знать историю, знать математику, географию, астрологию, астрономию, химию, физику и прочее, прочее но он может быть не мудрым. То есть не уметь жить, не уметь находить мир с Богом. А человек, и может быть человек неграмотный, который не достиг всего этого, но он мудрый и умеет жить. И этот человек находит решение всех своих проблем и находит правильное решение. Потому что жизненные проблемы, они решаются не мудростью внешней, не ученостью внешней, а мудростью духовной. Когда человек знает Бога, когда он знает свое место в этом мире, когда он знает свое назначение, которое Бог ему определил. То есть сводя человек может правильно рассудить те обстоятельства, которые он попал и которые ему нужно решить и выйти из них. Святые апостолы разошлись по е, е, в свое место и проповедовали Христа. Много людей они обратили в вере во Христа сделали их последователями Христа. Они оставали церкви, поставляли епископов церкви, священников. Огромные труды апостоли подъяли. Но начав с разных мест, с разных условий, начал проповедь о Христе Воскресшем, они сошлись вместе в Риме. и там они завершили свое земное странствование. Оба апостола были приговорены к смертной казни, но поскольку апостол Петр не был гражданином Римской империи, то его распяли на кресте. А апостол Павел был гражданином Римской империи, то его усекли мечом. Совершая память этих великих апостолов и проповедников веры во Христа, этих э, свидетелей Христовых, которые не только Своим Словом, но и своей жизнью показали красоту веры во Христа, красоту жизни со Христом. Мы, дорогие братья и сестры, должны помнить, что человек, должен быть украшен духовной мудростью. Той мудростью, которая человека делает гибким в этом мире, которая человека делает открытым для принятия божественных истин, которую человека делает неуязвимым от и силы. Потому что, когда человек мудрый, когда он знает божественную истину, то враг над ним не имеет никакой силы. Потому что дьявол ⁇ это сын лжи, а отец неправды. И тот, кто знает истину, неправда на него не может повлиять. Он точно различает, что такое правда, что такое ложь, что такое свет, что такое тьма. Вот этой божественной мудрости мы научаемся с одной, с одной святой книги, которая называется... Святой Евангелии. Для того, чтобы э, почерпать, чтобы питаться этой мудростью, мы должны э, стараться каждый день читать Святой Евангелие, хоть понемножку. Понятно, что все мы заняты, все мы э, ну, в спешке, не успеваем э, все свои обязанности, обязательства, долги, которые на нас лежат, с, решить но все равно нужно находить малое время, хоть пять минут, 10 минут, и прочитать Святой Евангелие. Хоть по одной странице в день. И постепенно этой мудростью божественных словес будет наполняться наша душа. Один святитель говорил, что христианина ум должен плавать в Евангелии, то есть в евангельских мыслях. Если он там плавает в этих местах, в евангельском учении, что такой человек является здоровым, правильным человеком, который не только сам себе помогает, но он помогает и тем, которые живут рядом с ним. Потому что мудрость это свет, который не может быть сокрыт под сосудом или под кроватью. Как говорит Спаситель, а это свет, который светит всем, и даже те люди, которые не знают Бога, видя человека христианина мудрого, они пропитываются уважением, симпатией к Богу и потом в конечном итоге и верой в Бога. Как мы можем узнать, что мы ну, напитываемся мудростью Божьей? Есть один индикатор, который определяет человеку правильность пути. Это смирение. Если от нашего умудрования, если от наших рассуждений, от наших действий рождается у нас смирение, укрепляется, углубляется, значит мы идем правильным путем и мы усваиваем правильно премудрость Божью. Если у нас появляется гордыня, надменность, высокомерие, то мы что-то делаем неправильно. Пусть Господь помогает нам питаться словесами мудрости Святого Евангелия, через них приобретать смирение и смирением э, приобретать ту благодать Божью, которая необходима человеку для нормальной земной жизни и все более необходима человеку для Вечное спасение на небе, о Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.